А Бейонсе-то, оказывается, прекрасная сваха, знаменитая певица, помогла обручиться двум танцорам из своей группы. А ради этого артистка даже поставила на паузу собственный концерт и дала слово взволнованному жениху. Знаете что? Остановите музыку. Подождите. Примечательно, что Бейонсе как раз исполняла песню «Single Ladies» – «Одинокие девушки». То есть там как раз поется «Если понравилось, надевай на палец колечко». Танцор Джон Сильвер так и поступил. Счастливая невеста сказала «да», а Бейонсе тепло поздравила пару, обняв и расцеловав будущих молодоженов. Но помолвка помолвкой, а выступление завершить надо.